К нам обратились жильцы вот, дома, которые находится в данном дворе, с просьбой им помочь. Дело в том, что застройщик отеля, который находится в данном дворе, уже несколько лет подряд банально просто их не впускает в транспорт на территорию их собственного двора. У людей там стоят гаражи, люди вынуждены просто парковаться за деньги на частных автостоянках. Мы пришли, чтобы помочь дали им поручение дали сказали они как бы да до минут ушли только представители шарики, все закрывается на да, замки и все да, да. вот смотри но ну, если мужика один раз можно надурить но второй раз как бы нереально мы этим представителям ну не верим поверьте чем вы можете нам помочь сказать что нам делать да. мы не хотим нарушать закон да мы хотим мир мы не хотим но мы нас мы нарушать. У нас не нас хотим заезжать насильно. Право. Мы да. имеем право заехать. Нам, Пожалуйста, в ответ. представители говорят, знаю. а мы не пускаем. На каком основании? Не пускаем и все. Мы не хотим, чтобы здесь машины какие-то катались. Это Я говорю, что дальше? Нет, а почему? вы подавайте мы на меня не в суд. Ну, это не Мы а не, разговар не, разговар не, разговар не разговар. Хотим, чтобы Нам, Нам обещано было, что восстановлен доступ. доступ всех соседей. Все это время мы свои машины ставили. Мы ходили через 12 двор и сегодня ходим когда пришел э, час, время, пить херши, нам сказали до свидания. Мы сказали, что херши буду пить, но не мы. Херши. Штрафаем вам, меня. У меня есть разрешение. А как здравствуйте? Еще не хватало. Правильно, потому что охрана стоит, нет. Подождите, у нас есть распоряжение, понимаете, постанова. Это что, не власть городская? Покажите, пожалуйста. Покажите. Пусть открывают ворота, человек все домой да. заехать хочет. Он приказал. А как здесь успокоить? Зачем Нет, не успокаивать? В Пусть ворота откроют. Почему-то никто не может проконтролировать этот момент. Почему правоохранительные органы не могут обеспечить выполнение этого предписания? Пожалуйста, объясните. А как, а как можно решить? заходим, заходим. заходим, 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 заходим.

Открывай, открывай! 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 Открывай!

по какому решению, по какому праву вы меня сюда не пускаете? Объясните мне. Ну вот, вот ты стоишь, меня не пускаешь. Долго ты будешь стоять? Когда захочешь, когда уйдешь? Я хочу, чтобы это было зафиксировано. Ну потому что он широкий и здоровый. А если номеровый? Ты тут? А ты че тут? А ты знаешь, что ты него в полушестахте Я на данный момент майор Мили. Я что следующий. Приморского района. Покажите, пожалуйста, ваши документы. Ваши документы покажите. Ваши документы покажите. Ваши, ваши, документы. Покажите документы. Я сказала, если я сюда не заеду, я поставлю здесь шезлонг и объявлю сегодня голодовку. Уберите, пожалуйста. А сотрудники милиции. Примите ну меры, пожалуйста. Вы ну не один здесь. Я еще раз говорю, что вам из этих сил, о том, что они... Вам может быть и все равно, а у меня там дерево. И если я туда сегодня они не зайду... Вот, да, вы хотите, я могу что-то на машину кинуть, так что Ребята, да убедитесь, ну что это такое? Женщина хочет ребята с вами. Она не имеет надо. Теперь иди их отсюда. Ну как это? Посреди собственного двора стоят посторонние Люди не дают приехать. Кира, иди ты тоже сюда. Мама, иди тоже сюда. Если вы их сейчас не уберете, я сюда бежу. иди идите сюда

что, сука, женщин толкать, да? Герой? Ты толкал женщину, ты. ты, бежели, ты, ты бежели. Герой? Ты толкал, у меня на камеру снято, ты. ты. Бабки дали женщин толкать? Лично у вас. Давай, давай, давай. давай. Отходи, сука. Давай, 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 давай. Заберите.

Отходим, отходим, отходим. Опатите автомобиль. Ребята, чтобы мы сюда больше не приходили.